поэтому, собственно, и есть ресурс как бы там, ну, консультативный и дальше ну, разрабатывать уже этапы. Там. меня є пропозиція, то, как -то збирати цей досвід, поставляти, обговорювати і робити обладнатися висновки, що можна робити в інших місцях, щоб прошло цей процес. За все таке до вас питання, а з тим того, що частіше за все люди, які зараз є практиками, вони не мають просто часу, хорошому практику, мають часу здобувати там кандидатські докторські ступи, навіть не вирішується це питання, як вони викладають всі люди. Тобто давний ход, тобто нормальні, тобто знакомі ступить через <філ>: <зна)> виходні <'Снуходим> двадцять 24 роки. <-піл. зна> У світі не можна, щоб людина без контактського вступлення викладала у бурсі. Ні, ну там є опаціональні постави, тобто -по -по мінімум тури, там okay? можна на асоціаційні тури викладати, читати. Тобто можна без вступління всіх, якщо людина... E, просто з приватністю, що викладали, наприклад, якийсь ігорський бурсі, читав якийсь ігорський бурсі Діма раніше і він тоді ще, здається, на 6-му бурсі був, читав першу бурсі. Це контракт без слова, так? И украли почасовую оплату, да? Ну, как раз надо каждую лекцию покупать. Что ты думаешь 20 гривен? есть куча людей, которые хотели бы преподавать даже за 20 гривен, но да. они просто, получив даже все эти степени, уезжают куда-то, сваливаются, потому что им неинтересно этим заниматься. Они пережили эту всю э, тянущуюся соплю и не хотят втягивать в это младших своих. Это такие моменты, я думаю, что это момент, который но я В першу чергу, напевно, ось практики, які е, мають хорош, хороший досвід на реальній фотографії, музиці і так далі. Є такий Боша Потопальський, прекрасний відео і музичний артист, який викладав у консерваторії, факультатив, теж безкоштовно для студентів-композиторів, Тобто, якісь там програми комп'ютерні, які генерують звук, там, візуальні зображення і так далі. Це момент, який має бути обов'язково обговорений, запропонований до трансформації, що люди, які реальні практики, які ось тут присутні, наприклад, Віктор Марушенко. Повинні обов'язково викладати в вузах і передавати свій досвід. Тому що те, що я маю досвід там, з медіа-артом, а покоління просто йдуть. Покоління 90-х медіа артистів пройшло, зараз покоління нульових молодих медіа. -артистів. художников тоже придет и никто не сможет передать свой видосы, потому что все люди просто загоняются за науковыми искусствами. Пока это мой опыт, они передают у меня в школе клады. Ну у меня тоже есть. Видео-артисты, видео-организаторы кем-апы, Да, но вы понимаете, что это не системное обучение, это не металлография, это совсем другие вещи. То есть в академиях эти вещи уже давно нужно ввести, хотя бы в видеорекорды. Я уже не хочу притесняться к технологиям. Фотографируйте, когда вы Да, абсолютно. Продолжите. Нет, мне не нужно. А, я архитектор на зуб Астаси и у меня была возможность работать и учиться. И буду еще уже практикующим архитектором. И я забрал образование себе. назову называлось очень просто. Современное искусство Art Fundamentals, Theory and Practice. Современное искусство теории практика и цвет. Это две базовые программы. Вы садитесь сюда. Мы вместе с вами поговорим на вашу тему. И тем более, Извиняюсь. здесь тоже вот есть журналисты Извиняюсь. Это базовые программы, которые были сделаны на основании европейского опыта, послевоенного, и по многие институты. В Штатах их сделали, 4 университета собирают. 18 человек авторов. Преподают 12 16 год. Это базовая программа современного искусства для Северной Америки и части это самое, европейских университетов в том числе по цвету, тоже с учетом европейского опыта, плюс Ельский университет. Вот эта вот книжка продается и так далее. Естественно, там это стоит 7500 зелени за полгода и так далее. Но была возможность. А, Приехал сюда, походил я по разным заведениям, вашим, в и так далее. Единственное, я открыл Саморущенко. Значит, Умрученко Виктор сейчас спасибо ему большое, вот в третий год как преподавал. По вечерам. У меня хватает архитектурный заботы. В чем проблема? Сразу могу сказать. Проблема в том, что та школа проклятых выпускает не умеющих рисовать, а выпускает личность. Их задача в том, чтобы ты вышел из вуза своими ножками. Базовый курс предполагает, что человек сможет выбрать любой из стилей, который был в этом мире, любой, тут четыре страницы, любой, и ВУЗ ему поможет в его самостоятельной реализации. Здесь происходит образование другим способом. Здесь в основном работает соцреализм другой программы в школах нет, в вузах нет. Почему? Составлять методички огромное время, огромное количество людей нужно, и этих людей сейчас нет. Ставить рядом социализм, который очень живучий и учит вас рисовать, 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 и выходит Андреевский спуск, по сути, из этих вузов, и ставить рядом маленькую кафедру современного искусства – это значит не понять. Структура этой матрешки. Современное искусство ограничений не имеет. Оно включает в себя соцреализм. Оно допускает, ты можешь быть тем, кем хочешь. Хочешь быть соцреалистом? Мы тебя таким сейчас делаем, реалистом. Будешь самый социалистический реалист. В этом фишка со современного искусства. Вы решили проблемы простое. Программу составлять надо? Не надо, она есть. Есть. Да вот она есть, мы уже ее преподаем. Нужно ее переводить? Да не нужно, ладно, мы ее перевели. В чем проблема? Проблема в преподах. Поймите, проблема в преподах. Нужно работать не с тем, умеешь ты рисовать налево или направо, левой рукой или правой. А преподы должны уметь работать с человеком, с личностью. И на выход он должен получить культурно-историческое самоопределение. Все. Это опробировано миллионами выпускников на сегодняшний день. И я продолжаю вашу мысль по поводу там, инсталляции, живописи и так далее. Знаете, когда в концептуалку народ влетает, он понятия не имеет, при помощи какой медиа на выходе он свой проект закончит. Черт его знает, может я возьму вашу масляную краску, намажу себя снова до головы, понимаете, здесь валяться начну, а потом все это и сфотографирую. И приду к Ивановичу, он мне понимают, что учат фотографируют. Понятия не имею, что мне нужно. Потому что там задача, реализация личности. Как это сделать здесь? С преподами надо, надо создавать преподов. А все остальное есть. Спрос есть, ну, естественно есть. Можно я а? немножко прокомментирую. И к Иванчу спустился. Uh, ну, мне кажется, нам нужно хотя бы с чего-то начать. И, конечно, первые реализации а они не будут, да. будут идеальными. Ну, это понятно. Я имею в виду на базе большую вот. куча. Первые реализации они не могут быть идеальными. Но нужно хотя бы сделать первую шизы. Понятное дело, там ну, лично я не буду этим заниматься. Кто-то лично другой не будет еще заниматься. Мы просто, допустим, делаем первый шаг, после чего э, уже... Допустим...